Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж, а мы продолжаем. И мы продолжаем ряд серий по вопросам подписчиков. И очередной комментарий был с вопросом, стоит ли дорабатывать систему смазки толкателей на восьмиклапанных переднеприводных вазах. То есть это пойдет речь о стаканчиках, сверлить, не сверлить, там дополнительные отверстия в головке, почему стучат стаканчики. В этом видео я все расскажу, что как нужно делать, и чтобы ваш двигатель правильно и четко работал. А для начала хочу напомнить, что также каждый из вас может прямо сейчас написать в комментариях свой вопрос или тему, которая вас интересует, на которую вы хотели, чтобы я снял отдельное видео. И прямо сейчас нажмите на паузу и напишите в комментариях свой вопрос или тему. Я сниму на нее развернутый видео-ответ. Также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки. Особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала. И чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео для вас. Поэтому не ленитесь и прямо сейчас ставьте лайк. А мы начинаем. Итак, откуда пошла такая тема? У нее два, так сказать, направления. Первое. Каждый сталкивался с этой проблемой. Если не сталкивался, то столкнется. У кого восьмиклапанник переднеприводных вазов, это восьмерки, девятки, 99-ки, десятки, двенашки пошло. Все там калины, пятнашки, короче, все, что имеет 8 клапанов и передний привод из ваза. Все будут рано или поздно с этим сталкиваться. Или уже сталкивались. Так сказать, стучит, дизелит, как хотите, так и называйте, двигатель. То есть неприятный цокот, который идет с головки блока. Во-первых, там много есть причин, почему он может быть. Там может и распредвал стучать в постелях, тоже часто такая проблема бывает. Может тупо просто неправильно отрегулированы клапана. Может у вас не голова стучит, а уже там поршневая разбита и поршня в цилиндрах стучат. То есть или там палец разбит, или просто вкладыши уже подустали. То есть много причин. Но есть очень распространенная проблема. Это стучат стаканчики регулировочные. То есть, ну, это толкатели они называются правильно. То есть. И дело в том, что, я вам скажу так, каждая вторая головка блока, такая, то есть переднеприводных восьмиклапанных вазов, имеет такую проблему. То есть, и с одной стороны, это нельзя как бы назвать особой проблемой. Да, оно создает неприятный стук. То есть, многие хотят, чтобы все, двигатель там шептал, песня, туда-сюда, понятно, хочется, да. Но дело в том, что если в головке приличный пробег, или, допустим, головка эксплуатировалась неправильно, перегревалась, ездили на плохом масле, ездили на неправильно отрегулированных клапанах, то есть просто попала головка с некачественного металла, такое бывает, даже если она заводская, или купили новую, это тоже может быть, то есть просто металл некачественный, он быстро изнашивается. И, соответственно, со временем из-за того, что распредвал крутится, то есть толкатель нажимает, то есть кулачок распредвала нажимает на толкатель, и, соответственно, он создает движение вверх-вниз толкателя, и плюс заставляет его двигаться вперед-назад. И в связи с этим, соответственно, разбивает его посадочное место в колодце. И со временем, соответственно, он начинает создавать вот такие звуки немного неприятные, цокотит, то есть стаканчики. Я вам скажу так, вот этот цокот, он ну никак не влияет на работу двигателя, ни на потерю мощности, ни на там какие-то изменения характеристики двигателя, ни на ресурс. Никак, вообще никак не влияет. Да, оно только единственное, это звуковой дискомфорт. Все там, допустим, такие стуки, там распредвал, коленвал, там поршня, да, они влияют. Это именно не влияет ни на что. То есть,
Если вы не сильно запариваетесь, там не хотите, чтобы там у вас прям чисто песня была, то вообще можете на это забить и ездить себе и не париться. То есть иногда там ездят на плохом масле, даже замена масла может решить эту проблему. То есть, допустим, нормально будет смазываться, нормальная масляная пленка, они могут просто тупо перестать стучать. Но если там уже есть достаточный износ, и вы хотите, вот вы запарились, и вы хотите устранить эту проблему, и в интернете многие натыкались на то, что там разные дебилы, по-другому их не назову, потому что фигней занимаются, такое делают, это из той же категории сверлить дырки в поршнях, там сверлить дырки во вкладышах. Короче, блядь, есть у него дрелька, и он не знает, что нею просверлить. И получается, начинает сверлить колодцы, где находятся толкатели, просверливать дырку в масляный канал для того, чтобы оттуда и шла дополнительная типа смазка стаканчика. Это такая бредятина, я не знаю. И опять же, куча дебилов, по-другому их не назову, которые это все посмотрели и бездумно, не думая головой, пошел в болгарку, разобрал и давай сверлить. Смотрите, почему я так называю, потому что по-другому не назвать людей, которые головой не думают. Дело в том, что когда вы засверливаете масляный канал, вы сразу же автоматически у вас падает давление во всей системе. Это во-первых, то есть, и вы просверлите 8 дырок, то есть, допустим, там сверлят по 2 мм, разные, да неважно какого-нибудь диаметра. Это сразу падение давления во всей системе. И дело в том, что в восьмерок, девяток и остальных машин нету, допустим, там датчика давления, а есть только лампочка, а лампочка загорается при уже таком критическом давлении, когда, грубо говоря, там практически турбодвигателю. И вы ездите себе на низком давлении, и ваш двигатель постепенно, вот в этом случае как раз и упадет у него ресурс, причем конкретно, а под нагрузками тем более. Почему, опять же, я называю этих людей дебилами? Потому что кто хоть раз снимал клапанную крышку, то есть тот видел, что стаканчики с колодцами полностью всегда залиты маслом. То есть, если вы там хотите порегулировать клапана, вам вообще там приходится сидеть там, зачастую вымакивать то масло оттуда, для того, чтобы там нормально шайбами не ковыряться в масле. И дело в том, что там есть тепловой зазор, а если даже они расшатаны немного, то тем более. То даже если не расшатаны, если новая головка, то есть толкатель, двигаясь вверх-вниз, он забирает с собой туда масло, плюс тепловой этот зазор туда всегда протекает масло. То есть оно там всегда смазывается, и никакой там дополнительный, то, что вы там просверлите отверстие, которое будет дополнительно смазывать маленькое пятно толкателя с одной стороны, а он ж по кругу там не подаст никак. То есть даже если там сделать по толкателю, как у гидрокомпенсаторов, допустим, там сделано там такой прорез по кругу, опять же, вы этим только уменьшите ресурс, потому что это начнет изнашивать вам еще больше тот колодец. Там не надо никакой дополнительной смазки, там смазки достаточно. Что же вам делать, если вы хотите, чтобы ваша головка не цокотала? Ну, еще раз повторюсь, на полет вот этот цокот, ну, никак не влияет. Но если вы хотите все-таки, чтобы у вас работала как песня, просто ищите другую живую головку или новую покупаете с неразбитыми колодцами. То есть, и это все дело тогда у вас не будет цокотать. Если вы так уже аж сильно, допустим, хотите запариться. А я напоминаю, что я занимаюсь доработкой головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты. Вы присылаете, я дорабатываю, отправляю вам назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали. Вам, грубо говоря, останется их прикрутить и полететь. На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты о доработке головок, о доработке карбюраторов,
о том, как валят мои машины с этими доработками. Кому интересно, можете перейти посмотреть. А кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона, я всегда на связи. Напрямую звоните, заказывайте. Номер телефона непосредственно для заказа доработок. Все вопросы, комментарии, консультации пишем внизу под видео, все их читаю, по возможности стараюсь на них отвечать. Кому понравилось данное видео, ставим лайк, подписываемся на канал, кто еще не подписался, жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Делитесь данным видео со своими друзьями. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.